Ассаламу алейкум! Здравствуйте, мои дорогие! Я рада приветствовать вас сегодня на нашем канале. Хотела приготовить сдобное дрожжевое тесто для булочек, для хот-догов. Это тесто должно быть вообще нежное очень, долго не черствеющее и очень, знаете, такое пышное тесто. Поэтому давайте приступим. Ну, какие у нас ингредиенты идут вот на это тесто дрожжевое? Смотрите. Значит, в первую очередь, одно яйцо, один желток уже для смазки у нас будет. Потом, размягченное сливочное масло, обязательно молоко. Здесь у меня где-то 250 мл, плюс 50 мл вот теплой воды. Конечно, молоко тоже вы должны обязательно подогреть. Должно быть теплое, но не горячее, вы знаете, чтобы дрожжи у вас не перегорели. Дальше у нас идут дрожжи. Здесь у меня 7 грамм дрожжей. Потом здесь, у нас 1 чайная ложка идет соли и плюс сахар, где-то 40-50 грамм. Ну, вообще-то 40. Все в описании я вам полностью подробно под видео буду, расскажу. И, и самое главное, конечно, мука. Здесь я взяла сейчас 450 грамм муки. И дальше уже мы будем 450-500 миллилитров уходит, где-то вот 500 грамм муки уходит. Поэтому, давайте начнем. С приготовления опары. Я вот сюда вот насыпаю вот эти вот дрожжи. Здесь у меня 7 грамм, смотрите. Перемешиваю. Добавляю немножечко сахара. Вот знаете, вот прямо из общего сахара я беру вот из этой порции. Так, добавляю сахар. Естественно, муки. Где-то 1-2 столовых ложечки, понимаете? И будем смотреть, как у нас будет подниматься. Она у нас должна постоять. Хорошо вот размешала я. Она постоит, и уже потом, появится, когда шапочка вспенится, и мы начнем приступать, готовить наше тесто. Смотрите. Видите, как у нас поднялась, видите, опара? Все, отличные дрожжи. Дрожжи очень хорошо работают. Вот мы добавляем ее сюда. Все вливаем. Так. Дальше. Добавляем сюда 1 яйцо. Яйцо, видите, я тоже немножечко, оно у меня теплое, при комнатной температуре оно у меня стояло. Добавляем сюда, перемешиваем хорошенечко вот это вот наше яйцо. Потом добавляем вот здесь вот у меня соль, чайная ложка. Тоже перемешиваем. Сахар. И вот это вот размягченное сливочное масло наше. У меня стояло тоже при комнатной температуре. Я должна вот это вот хорошо размешать. Все. Так, мы хорошенечко перемешали. Сначала, смотрите, самое главное, добавляем теплое молоко. Вот оно у меня. Так. Опять хорошо перемешиваете. И уже постепенно добавляете вот эту муку. Здесь у меня 450 где-то грамм. Но я не все пока положу потихонечку. Вот у меня просеянная мука. Обязательно на булочке. Мука высшего сорта. На булочке нужно всегда просеивать муку. Постепенно я добавляю. Тесто должно быть мягкое, даже немножко липнущее. Ну и самое главное, чтобы не надо забивать мукой. Поэтому я потихонечку добавляйте эту муку. Получается, вот видите, вот такая вот у нас тесто получается вот такое мягкое, видите. Здесь где-то рассчитано на 8, на 10 булочек приблизительно. Вот это вот количество. Конечно, если вы хотите побольше, то, естественно, вы будете добавлять побольше. Вот эти ингредиенты можете в 2 раза увеличить. Вот. Но я делаю вот где-то приблизительно на 8, на 10 булочек будем делать. Смотрите, вот у нас вот такое тесто получилось. Оно липкое, конечно. Дальше вот смотрите, у меня липкое такое тесто. Вот я замочила его. Очень такое мягкое, нежное. Вот так вот припыляете. Вот у меня ушло здесь 500 грамм. Вот сейчас вот на это количество. 250 миллилитров молока плюс 50 миллилитров все-таки у меня воды теплой. Ну, получается 300, да, у меня в общем. Поэтому у меня ушло вот здесь вот где-то, 500 грамм муки. Видите, оно вот такое. Вот вы можете
замесить его. Липнет к рукам, видите? Теперь мы возьмем вот эту вот нашу посуду, смажем маслом. Пускай у нас 10-15 минут постоит, чтобы клейковина, знаете, вот так вот разошлась. Вот мы положили. Теперь вот мы должны накрыть его. Пускай у нас минут 10-15 где-то постоит. Потом немножечко опять обомнем и уже поставим на такую длительную расстойку. Вот, прошло у нас 10-15 минут, я его открываю, уже она поднимается, видите, а вот теперь она уже у нас немножечко, из-за того, что я промаслила вот эту вот мисочку нашу, видите, я ее обминаю, и все, и она у нас опять закроем, пускай стоит, оно должно увеличиться в объеме где-то в 2-2,5, 1,5 раза, так, пускай у вас постоит. 1,5 часа. Ну что, наше тесто увеличилось. Сколько хорошо увеличилось. Просто дальше нет. Смотрите. Прекрасно. Мы выкладываем вот это вот тесто. Немножечко я приплю мукой на нашу рабочую поверхность, на стол. Пожалуйста. Шикарное тесто получилось у нас. Все. Сделаем вот такой вот жгут. И где-то приблизительно мы будем резать по 80, по 100 грамм. Вот. В зависимости от размера вашей, какой у вас будет котлеты для бургеров, в зависимости от размера для булочек, для хот-догов, какой у вас будет размер сосиска. Ну, приблизительно смотрите, вот я включаю весу, давайте приблизительно по 80, по 100 грамм давайте будем мерить. Вот у меня здесь вот всего лишь 100 грамм. Значит, по 100 грамм. Для чего нам нужен размер? Для того, чтобы залог вот равномерного выпекания, это значит, у вас должна быть граммовка одинаковая у всех булочек и размер. Смотрите, из этого количества у меня получится 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Смотрите, 10 булочек получилось у меня. Вот. Ну, одна поменьше уже, последняя. Значит, мы должны сейчас теперь вот такие вот в шар сформировать. От краев к центру вот так вот защипить. Так, вот так вот хорошо прокатать. Чтобы у нее была гладкая поверхность, поэтому мы должны вот так вот, понимаете, все к центру вот так вот собирать тесто. Ну, мы сформировали полностью булочки, у нас получилось вот, ну, здесь вот где-то 9 штук, ну, а последняя, значит, 10-я немножечко поменьше. Все они у меня по 100 грамм. Вот так вот я накрою теперь пленочкой и оставим на расстойку, пока не увеличится в размере. Вот такие у нас получились булочки. Видите, грамм у нас одинаковые. Все по 100 грамм я сделала. Видите? Ну, может быть, минут 20 где-то, 15-20 минут. Ну что, булочки у нас увеличились, поставили минут 20 минут где-то. Все, и, пожалуйста, теперь мы будем выкладывать вот это, смотрите, на лист. Бумага для выпечки я положила сюда. Расстояние должно быть очень большое между булочками. Почему? Потому что они сейчас будут еще увеличиваться в объеме. Вот. Где-то вот 4 булочки я решила вот так вот кругленьких положить. Можно даже еще одну маленькую, в серединку, та, которая маленькая у меня была. Вот. Все, начнем выпекать. Будем выпекать, значит, ну, минут где-то 18, может быть. Ну, посмотрим уже, для покраснения. Ну, температура будет 180 градусов у меня в духовке. И режим вверх-вниз. Пожалуйста. Все, если по желанию, да? Пускай они у вас на листе тоже постоят немножечко. А потом уже смажете их яйцом и уже дальше в духовочку отправите. Теперь будем приступать к формированию булочек для хот-догов. Немножечко я все-таки присыпаю мукой. Обязательно. Так, и вот знаете, вот так вот прям рукой я растягиваю. Вот сосиска.
я ее измерила, она у меня 12 сантиметров составляет. Вот, ровно 12 сантиметров. Поэтому и булочка у нас должна быть приблизительно 12 сантиметров. Смотрите, вот так вот мы прям рукой будем растягивать. Хотите скалкой, хотите рукой. Сейчас посмотрим, сколько у нас сантиметров. Вот, смотрите, здесь у меня 14, как раз 14 сантиметров, чтобы запас был по краям. Ну, приблизительно такой овал, квадратик, чтобы у вас получился. Все. И начинаете вот так вот его закручивать. Вот это вот тесто. Вот у нас готовое. Расстояние, как я сказала, вот у меня здесь даже 6-7 сантиметров между ними, потому что они будут в процессе выпечки расширяться, подниматься будут. Поэтому, значит, вот такое расстояние. Все, я их тоже накрою, пускай постоят 15-20 минут, и потом уже будем выпекать. Сначала смажем яйцом, значит, с молоком, и желток именно с молоком, и выпекать. Смазали булочки яйцом и отправляем в духовку. Режим вверх-вниз, температура 180 градусов. Ну, посмотрим, сколько будет. Ну, приблизительно 18-20 минут. Все. Вот смотрите, я накрыла, значит, булочки. Вот у нас вытащу. Красивые такие. Вот. Теперь накроют полотенцем. Минут 10 пускай поставят, чтобы они немножечко пошел и пар, да? Как бы. И вот они у вас будут мягкими потом. Все. Ну что, мы приготовили вот наши булочки для хот-догов, для бургеров. Правда, для бургеров у меня это вот уже остыли. А вот такие мягкие получились, смотрите. Вот. Очень. Такое тесто, знаете, приятное. Так хорошо пропеклись. Вот эти вот булочки тоже, они очень мягкие. Смотрите. Сейчас у меня на выходе, вот я и померила, вначале было 100 грамм, да, и по 100 грамм, ну, приблизительно, плюс-минус. А получилось на выходе у меня по 80 грамм, вот они сейчас, ну, 20 грамм, естественно, ушло на испарение, все. Теперь давайте сделаем быстренько вот хот-дог. Хочу попробовать тоже. Режем. Какой вот, смотрите, какой получился. Очень хорошая такая, выпеклась хорошо. И вот такая структура, они мягкие, смотрите, такие мягенькие, вот прям. Ну что, будем, давайте пробовать. Сейчас я вот начну. Приготовила я сейчас немножечко, вот видите, ну, хот-дог это, конечно, морковча, естественно. Я вот слишком много не люблю. Обязательно вот сосиску я элементарно, вот видите, разогрела в микроволновке. Немножечко я слишком кетчуп тоже много люблю. Майонез вообще не люблю. Такая. Ставим помидорчики и огурчики. И начинаем пробовать. Давайте попробуем, что за хот-дог у нас получился. Ну, давайте. Ну, просто волшебный получился. Хот-доги такие хорошие. Ну, домашние. Видите? Морковка такая вкусная. Самая главная булочка хорошая. Компот тоже сварила. Свой огород, сливы, яблоки. Это божественно. Готовьте булочки. Готовьте такие вот для хот-догов, для бургеров. Бургеры тоже вот сейчас у меня еще не привезли, фарш привезут. Я обязательно сделаю, мясо привезут свежее. Сделаю обязательно котлеты для бургеров. Ну, естественно, все, что идет на бургеры, сделаем бургеры. А хот-доги у нас вот, ну, просто шикарные, отличные. Посмотрите, получились. Мы рады, что сегодня вы были вместе с нами. Желаем вам счастья, добра, процветания, уюта вашему дому. И, пожалуйста, присоединяйтесь к нашему каналу. Будьте счастливы и будьте здоровы.